Так, друзья, ну давайте пару слов я расскажу о том, как движется процесс сборки двигателя. Значит, коробка собрана, установил сектор для запуска, вот эти китайские детали, вал переключения скоростей тоже китайский. Вот, сейчас зарядил и начинаю примерять барабан. Сцепление вот такой, может быть, кто-то помнит, я вам показывал, да? Подшипник здесь, наверное, я поменяю. Здесь стоит еще ГПЗ. Я слышу, что внутри там не очень хорошо, где-то что-то задевает. Есть какой-то изъян. Вот. Но в любом случае я хотел здесь поставить китайские фуши. Вот все-таки нужно как-то с этими подшипниками определиться, работают они или нет. Вот. Поэтому буду ставить сюда другой подшипник. Но перед этим хочу наладить храповой вот этот механизм. Он здесь вот в таком разобранном состоянии. Шайба, которая шла в комплекте, она была велика. Вот, пришлось ее обрезать. Сейчас я ее подожму, подварю так, чтобы она держала. Но здесь еще требуется пружина. Давайте разберу все, покажу, как тут на самом деле должно быть. Значит, смысл в чем? Вот эта пружина, она подпружинивает храповой механизм. Вот это такая шайба, она как бы фигурная, да, в нее выемка внутри под пружину. Вот. А окончательно фиксирует весь механизм вот такая пружина. Пришлось снять вот с этого барабана, но у них разница есть. Вот эта пружина, она сюда немножечко, я так думаю, будет маловато. Вот. Но я думаю, мы ее разожмем. Вот видите, все-таки разница в барабанах здесь есть. Вот тот барабан сцепления, он без подшипника. Вот. Просто он там, как это называется, на втулке, втулочный. Сейчас вам покажу. Вот он, видите, здесь нету подшипника. Вот. Ну, в общем, подумал, надо рискнуть, попробовать установить вот эту корзину, потому что, ну, у меня вариантов просто нет. Ставить ту, она уже острая, как елка. Вот, поэтому сейчас план такой: заварю вот эту шайбу и буду собирать уже. Вот видите, уже почти держится. Вот эта пружина стопорная, она вот туда вставляется в пазик. Вот здесь вот, если присмотреться, есть паз. Сейчас вам покажу его. Вот видите, он здесь вот посадочный такой. Вот он, видите, пазик. Это как раз вот под эту пружину, она, собственно, и фиксирует уже окончательно в распор весь этот механизм пружины. Подшипники устанавливаю все-таки фуши. Надо все-таки окончательно с этим вопросом разобраться. Здесь, видите, смазка заложена, потому что здесь были пыльники. 2 РС, напомню. Здесь тоже 2 РС. То есть пыльник с обоих сторон. Это по спецификации подшипников. Значит, здесь я подварил, укоротил размер. Сейчас вставил, чтобы примерить. Вот. Но это просто вот для того, чтобы попробовать, что все работает, все держится. Вот. Сейчас сниму эту пружину обратно. Я специально не стал заводить до конца туда в паз, вот, чтобы ее можно было разобрать. И сейчас буду выпрессовывать подшипник, потому что этот подшипник все-таки он уже, мне кажется, ему крандец. Извлек 104-й подшипник и предлагаю вам послушать, а то бывает пишут ребята: оставь, они советские, они век ничего не будет. Сейчас предлагаю послушать, как он. Так, я думаю, все услышали, да? Так, вот теперь уже четко в пазик вставляем. Думаю, уже никуда ничего не денется. Так вот шайбочку в рабочее положение ставлю. Все хорошо. Ну все, пойдем мерить. Итак, подшипник китайский установлен в фуши.
Все-таки рискнул его поставить. Вроде бы ничего. Ну ладно, продолжим сборку. Не забываем втулочку. Теперь корзиночку. Все хорошо. Так, вот здесь у нас люфточек, да? Но когда мы подтянем, он, я думаю, должен исчезнуть. Так, вот теперь, когда затянуто, давайте проверять. Вот в данном случае люфт практически ушел. Вот, видите? Но он чуть-чуть все-таки есть. И вот в этом случае уже можно подложить шайбу под низ. Это мы сейчас и сделаем с вами. Толщиной 0,5 миллиметра. Вот, и проверим уже зазор с этой шайбой, будет он или нет. Так. Ну вот, все хорошо. Ну вот, друзья, люфта-то и нету. Скорее всего, так и оставлю. Это вот у нас подшипник просто немножечко там играет, гуляет. Прикидываем, где должен быть паз, канал. Давайте попробуем. Прикинем, что у нас к чему. Так. Похоже. Похоже или не похоже? Ага, вот теперь села. Так, вот когда у нас теперь села, мы уже можем оценить состояние цепи. А цепь-то не пойдет. Не пойдет. Хотя у нас еще и не затянуто. Но, в принципе, я так думаю, что лучше поменять цепь-то. Так, подтянул я здесь звездочку. И все равно мы видим, что, видите, какая картина. Сейчас попробую из загашника достать новую цепь. Прикинем. Такая цепочка. Не ради рекламы, а просто скажу, что это кировская цепь. Так называется, кировские цепи. Как говорится, муха не сидела. Так. Давно уже надо было ее использовать, а я все что-то ждал. Какого-то особенного случая. Это мы убираем подальше. Это надеваем. Что-то она как-то плотничком как налазит прямо. Сразу чувствуется, что новая. Прямо она такая, это цепляется даже. Ну ладно. Так. Прямо чувствуется натяг. Так, кажется попал. Смотрите, какой натяг приличный сразу. Смотрите, что значит новая цепь. Новая цепь, новые звезды. Все так плотничком натяг. Смотрите, какой. Так. Хорошенько протянем. И протянем сразу же болт звездочки. Так, а сейчас, друзья, хочу вам показать что бывает, если звезда у вас не садится на конус до конца. Если она у вас не садится до конца, вот здесь посадочное место разбивает шпонка, потому что она болтается там, болтается не до конца посаженная звездочка, а происходит это вследствие того, что часто увлекаются таким моментом, что регулируют с помощью вот этих волнистых шайб, регулируют вот это вот, чтобы были звезда ведущая и ведомая в одной плоскости. Вот, на это стоит обращать внимание, особенно когда вы затягиваете, перед тем, как устанавливаете вот уже все в сборе, желательно просто привинтить
посадить на посадочное место звездочку и посмотреть, она вообще шайба, она там как бы позволяет шайба садиться до конца на конус или нет. Поэтому обращаю на этот момент ваше внимание. Не увлекайтесь регулировкой вот этого положения подкладыванием лишних шайб. Конечно, если требуется, можно ставить и 2 шайбы. Но опять же повторюсь, очень важно, чтобы сама звездочка сидела на конусе плотно. И чтобы не было вот таких моментов, чтобы не разбивало посадочное место. Это еще более-менее нормально. А есть выкрашено вообще тут хлам. На другом коленвалу, может быть, сейчас найду, вам покажу. Вот извлек вам более яркий пример, чтобы показать. Вот это именно тот случай, когда посадка не была соблюдена. Когда звездочка не была притянута на конус. Не сидела всей поверхностью на конусе. Так, друзья, ну что, пришло время собрать пакет из дисков сцепления. И сейчас я вам покажу, в чем разница хороших дисков и, мягко говоря, не очень. Вот здесь я отобрал уже более-менее нормальные диски. Здесь текстолитовые и металлические. Текстолитовых 6 штук должно быть. Вот. А металлических 7. Внизу устанавливается самая толстая пластина. Сейчас ее перед тем, как устанавливать, я почищу. Потому что видите, какие вот... Только вот такие есть. Но ничего страшного, почистим, они будут как новые. А сейчас покажу вам диски, которые не стоит устанавливать. Вот видно сразу, да, что они, во-первых, если взять металлические, видно, что они гуляют сами по себе. Видите, относительно друг друга. То есть они волнами. Бывают они еще и сами по себе вогнутыми. То есть вот, если смотреть в плоскости вот так вот, да, они бывают вот как бы вот так вот. Не знаю, как объяснить. Вот полукруглыми вот такими. Вот такие диски надо убирать в сторону. От них избавляться, я не знаю, чтобы они с толку не сбивали. А вот эти хорошие ровненькие, видите, они лежат прям четко друг на друге. Нету никаких щелей. С текстолитами может произойти вот такая штука. Видите? Если с этой стороны ничего, как новый, а обратка уже никакая. И очень часто здесь вот эти вот рожки, вот эти вот выступы, зубчики, они тоже имеют выработку, потому что они вот так вот там работают внутри. И они форму уже потеряли. Вот, здесь я отобрал, здесь все хорошо у меня. 2, 3, здесь вот уже немножко зубчики пошли, но еще пойдет. 4 штуки. Но я сейчас еще доукомплектую, потому что у меня еще есть. И вот эти, вот видите, я их уже сложил стопочкой. Они все ровненько лежат, никаких перекосов нету. Вот чуть-чуть какой-то вот здесь вот есть в середине. Сейчас посмотрю. Их у меня много. Если что, я его просто уберу. Нет, вроде бы ничего. Пойдет. Хорошо. Так, перед тем, как установить, давайте зачищу вот эти вот диски от ржавчины. Вот, друзья, металлическая щетка творит чудеса. Так, сейчас подберу еще недостающие диски текстолитовые. Протру их, подготовлю к установке. Тут даже цена есть. Цена 68 копеек. Цены в Советском Союзе такие были. За копейки можно было купить. Коробок спичек, по-моему, рубль. Ой, какой рубль, что говорю. То ли 1 копейку, то ли 2 копейки. Сейчас уже не вспомню точно. Так, пожалуй, вот этот вот возьму. Почему-то мне вот такие больше нравятся. Больше к ним доверия. Цена 26 копеек. Да, смотрите-ка, цена разная. Вот на этом явно 68 или что-то типа того. Напомню, что перед установкой нужно все диски, конечно, протереть, потому что все равно какая-то на них, я не знаю, грязь могла остаться. Могли какие-то абразивные элементы, поскольку я тут и болгаркой работал, и зачищал, и все. Вот, поэтому перед установкой все их обязательно протираем.
Ну вот попутно что могу сказать, что в принципе все диски, у всех дисков износ равномерный. Видите? Нету никаких перекосов, то есть все работало правильно, в правильном порядке, без перекосов. Ничего никуда не съезжало. Ну все, продолжаем все это хозяйство складывать, укладывать в пакет. Так, ну вот последний диск укладываю я. Вот, за ним уже следует самый последний. Так, где он у нас? Вот этот вот диск. Но перед тем, как его установить на место, нам не забыть поставить вот такой выжимной шток. Вот. Будет неприятно, если мы про него забудем. Вот так, сюда его. Вот теперь уже мы можем собирать все остальное хозяйство. Вот эти вот здесь приливчики есть, они вот сюда должны вставать. Вот. 5 штучек собрали, благо они у нас есть. И теперь уже будем закреплять все вот это хозяйство вот такими винтами под отвертку. Итак, сцепление я собрал, но регулировать я буду его позже. Пока я просто приблизительно выставляю. Вот, а регулировать будем чуть позже. Как вы помните, разумеется, шток сцепления он состоит из двух частей. Здесь с грибком, с другой стороны просто он как бы цилиндрический. Вот, к сожалению, очередная заковыка, так как я не могу найти у себя второй части штока. Поэтому на сегодня, пожалуй, все. По сцеплению будет продолжение следующей серии. И следующим моим шагом я буду устанавливать поршень. Вот, поскольку здесь уже практически все готово, у нас остается только нужные комплектующие раздобыть. Не хватает мне, значит, второй части штока, не хватает мне крышки вот сюда на механизм сцепления. Крышечка такая. И я не помню, есть ли у меня винтик вот такой регулировочный. По-моему, его тоже нет, надо поискать. И не хватает мне еще вот сюда вот крышки. Ну, на этом все, друзья. Всем пока-пока. Увидимся в следующей серии.